Первое слово ребенок сказал: «Мама». Вырос, солдатом пришел на вокзал. «Мама». Вот он в атаке на дымную землю упал. «Мама». Встал и пошел, и губами горячими к жизни припал. «Мама». А у меня нет мамы. Она умерла. Вот еще одной мамою стало меньше на свете. Зачем же ты, мама, в постель земляную легла? Или жесткая кровать показалась тебе на рассвете? А рассвет был из солнца, из зелени, из синевы. Пение птиц было слышно на самых далеких планетах. Розоватые голуби вылетали из мокрой травы, долго пили зарю и тонули в далеких просветах. Ты ведь очень любила, когда зажигался рассвет, поднималась чуть свет и детей на заре поднимала. А теперь тебя нет. Почему? Почему тебя нет? Поднимись, приходи, у детишек сползли одеяла. Нет, уже не придешь. Из глухого того далека не приходят назад, остаются на вечном ночлеге. Странной формы сейчас над землею плывут облака, будто белые женщины едут на белой телеге. Ты седая совсем, стала белой твоя голова. Видно, вьюги мели, а снежинки растаять забыли. Муж без вести пропал, ты с тех пор ни жена, ни вдова. А потом сыновья на войну от тебя уходили. От тебя? Нет, с тобой, слышишь, мама, все время с тобой. Только в письмах они очень редко писали об этом. Больше женам писали и шли по дороге рябой. А на письма твои не всегда торопились с ответом. Это только потом, через годы, я стал понимать, как казнят матерей без участия и черствостью дети. Друг мой, брат мой, товарищ мой, если зовет тебя мать, рвись к ней сердцем, спеши, мчись к ней в самой крылатой ракете. Каждый миг на счету, будь быстрее, чем звук и чем свет. Опоздаешь пути, не простишь себе этого вечно. Ты звала меня, мать, я пришел, а тебя уже нет. И дорога длинна, и разлука с тобой бесконечна. Ты прости меня, мать, я при жизни твоей не сказал половины того, что теперь не дождется ответа. Жизнь не холмик убогий, не картинами убранный зал. Жизнь — вершина, огонь, праздник мыслей и яркого света. И пока, слышишь, мать, и пока я на свете живу, мама, имя твое через жизнь пронесу, как святыню. Будут годы идти, будут яблоки падать в траву, будет солнце всходить, будут реки врываться в пустыню, будут плыть корабли в белизну марсианских морей, будет жизнь бушевать каждым атомом, жилкою каждой. А тебя уже нет. Ты уже не откроешь дверей. Люди, братья мои, берегите своих матерей. Настоящая мать человеку дается однажды.